Переходи на Анвап. Смотри фильмы онлайн. Или качай на телефон или планшет бесплатно. Найди сайт Азино 777 и получи 777 рублей на игровой счет. Мадхукар-Багла. Мадхукар-Багла, просыпайся. Соревнования скоро начнутся. Доброе утро. Доброе утро. Вот, выпей отвар. Почему именно его? Он нужен, чтобы выиграть соревнования по поеданию еды. Я вручу тебе приз лично. Прошу, покажи, пожалуйста, свое лицо. Я очень стесняюсь. А я нет. Нет. Прошу. Нет. Прошу. Нет, Мадху, нет. Ну, разок. Нет. Прошу. Нет. Прошу. Прошу. Зачем тебе мое лицо? Мы знакомы с детства. Я видел ее во сне. Она каждый день тебе снится. Подумай о Боге. В этот раз она сказала, что я выиграю, и она самостоятельно вручит мне приз. Ты победишь только если найдешь деньги. Ты опаздываешь, идиот. Бежим? Что? Опаздываешь. Езжай на байке, я подойду. Куда ты? За настойкой. Соревнования в самом разгаре. Маниш съедает все острые закуски, как и довело. Хима наслаждается своей отрыжкой. Его беременная жена ждет его в больнице. Сегодня его желудок вместит все, что ему дадут. Он пихает в себя острую еду. Только что подъехал Мадхукар. Багла, все встревожены. Девилал доедает последний кусок. Один за другим Мадхукар поглощает все. Маду, съешь все. Слава Индии! Идиот, Индия никак не связана с поеданием острой пищи. Поторопитесь. Девилал, Маниш, Хима, это пищевая война. Победитель поедет в тур по Бихару, а проигравший попадет в тюрьму. Давай, Маду. Хима побежал к столу со сладостями. Девилал бежит за ним. Отлично, Пима. Девилал. Маду с яростью съедает весь рис. Скоро ничего не останется. Кто же выиграет сегодня? Девилал или... Ты что это делаешь? Твоя жена страдает в больнице, а ты поедаешь тут конфеты. Иди, хватит уже, пойдем.
Има выбывает из гонки. Слово матери, закон. Мадукар уже здесь. Кто же победит? Девилал или Мадукар? Кто выиграет? Кто станет султаном Удайпура? Девилал направляется к Чили. Похоже, ему нехорошо. Парушатам бросился ему на спину. Он пытается помешать ему, и, похоже, у него получается. Девилал сбрасывает его и направляется к Чили. Маду у него за спиной. Он направляется к перцам и доходит до стола с ними. Это острый зеленый перец. И к нам прибывает наш специальный гость. Мистер Ратан Синг. Его сын Руп Синг и вся королевская семья едут вместе с ним. Давай, Маду. Маду бежит со скоростью гепарда. Оба участника на последнем этапе соревнования. Они бегут вперед. Маду проделывает большой скачок. Девилал падает, и Маду становится победителем в нашем соревновании. Первый участник – Девилал Синг. Как вы, дядя? Руп, вручи ему приз. Аплодисменты! Останься здесь. Попробуй выиграть, если устал приходить вторым. Прости, брат. Сейчас уходи. И победитель – Мадукар Багла. В подарок победителю 250 рупий. Набор сладостей от бренда Халдирам. И фирменный вентилятор от мистера Ратана. Партхави, вручи. Ты съел весь чили. Как себя чувствуешь? Хорошо. Ты говоришь по-английски? Да, конечно. Поздравляю. Спасибо. Давайте похлопаем и покажем, насколько мы сильны. Я думаю, всем уже известно, что мистер Ратан Синг выдвинул свою кандидатуру на выборы. Мистер Ратан Синг, прошу к микрофону, аплодисменты. Здравствуйте. Прошу обратить ваше внимание. Оппозиционеры говорят, что Ратан Синг – новичок в политике. Называют меня стажером. Но, кажется, все они забыли, что правление у меня в крови. Только благодаря любви людей моя семья получила королевский статус. Я также могу назвать оппозицию дураками. Сулеха Гаинка говорит о развитии и прогрессе Уйдапура. Но разве может прогресс продолжать строиться на лжи? Что вы об этом думаете? Подойдите и спросите ее, почему ее дочь поймали в Мумбаи. Я не хочу никого очернить, но я знаю, как отбиваться от пальцев, указывающих на меня. Мисс Сулеха Гаенко хорошо отсидели свое место. Но пора
Уходить! Долгой жизни, Ратан Синг! Мам, не замерзла? Все замечательно. Отличный кондиционер. Ты не права. Это вентилятор. Как я могла узнать, что это вентилятор? Я их не различаю. Матху его принес. Фирменный и очень дорогой. Мне сказать твоему отцу, что ты достаешь иностранцев? Не пугай меня, дядя. Я ничего не боюсь. Подожди. Ладно, отдыхайте. Что? Прекрати смеяться. Иди на кухню и зарабатывай деньги. Иди. Дядя Арвинд прислал тебе новую рубашку. Надень ее, когда поедешь в Дивали. Красиво. Подойди потом к дяде и поблагодари его. Очень красиво. Сейчас надену. Я тебе говорил, не принимай подарки от Арминда. Он мой брат. Я буду. Он мне не нравится. Ты же знаешь. А мне не нравишься ты. Но я же поддерживаю наши отношения. Оставь меня. У вас открыто? Да-да, проходите. Маду, поторопись, клиенты пришли. Садитесь, пожалуйста. Партви! Возьми Амбика, постреляй. Я не хочу. Хотя бы разок, это очень весело. Вам тут нравится? Да, все замечательно. В этот раз мой отец участвует в выборах. Это замечательно. Это для вас. Спасибо. Все в порядке? Да, спасибо. Доброе утро. Доброе утро. Здравствуйте. Все хорошо? Да, ваш сын отлично справляется. Руп, отойди на минутку. Конечно. Конечно. Наслаждайтесь. Скоро вернусь. Ты владелец, не официант. Будь вежлив с гостями, улыбайся. Наливать пиво не твоя работа. Прости, отец. Проверь, все ли готово в офисе. Да. Здравствуйте, дядя. Будьте благословенны. Куда вы идете? К озеру. Там, наверное, холодно. Пруд теперь утеплен, уже не холодно. Мы пойдем? Конечно. Пока, отец. Дэви, вылезай. Что случилось? Моя очередь. Но мы только пришли. И что мне делать? Давайте, уходите. Это неправильно, Партви. Так идите, пожалуйтесь моим родителям. Уходите. Пойдем. Уходите. Посмотри на него. Эй! Не поднимай свои руки и прикрой ноги. У тебя дырка на плавках. Вот этот Белый дворец называется Джагмандир. Вы знаете Дженнифер Лопес? Конечно, знаем. Знаем ли мы Дженнифер Лопес? Она приезжала сюда петь и танцевать на свадьбу очень богатого мужчины. Маду! Маду! Партви пришла на пруд! Что он сказал? Не знаю. Скажи громче. Партви! Партви! Пришла на пруд! Партви! Пришла на пруд! Кто это? Он мой друг. Не обращайся. Алексей Долматов, выйдите из машины!
Держи руки, чтоб я видел. А ну-ка стоишь! Говорят, деньги не пахнут, и мол, счастье не в них. Согласен отчасти, только тут вопрос возник. Если есть вариант быстро, без всякой возни, нарубить бабла, на, братан, возьми. Это не каша из топора, это котлета. Я ни о чем-то нереальном, а я, блин, конкретно. Я не про бедность, я за то, чтобы отдыхать как летом. Минздрав предупредил, это нифига не вредно. Пускай я не главред там в финансовом журнале, но я привык, чтобы в лопатнике бабки шуршали. Если на все поставил, ожидай результата, Азин на 3 топора. Забудем про зарплату, поднял, потратил, захотел, опять потратил. Когда ты не считаешь и никто не скажет хватит, я чисто для людей, как бы не соврать им. Нету подводных камней, все дело лишь в азарте. Мне не особо-то везет в любви, зато моя фортуна обожает рубли. Везет сильнейшим, это как в хоккее булит. Банковский счет распухает, жизнь бурлит. Капиталу нужен оборот. Я сею и пожинаю, как хлебороб. Говорят, что бедность это не порог, но боюсь, слезам не верить, город дорог. Азин на 3 топора, Азин на 3 топора, Азин на. Забудем про зарплату, я чисто для людей, как бы не соврать им. Нету подводных камней, поднял, потратил. Обращайте внимание, приходите сегодня вечером ко мне в ресторан. Партви! Пришла на пруд! Индийский Ромео. Можете увидеть тайский отель. पहली बार है जी, पहली बार है जी, इस कदर किसी की धुन सवार है जी। जिसकी आस में हुई सुबह से दोपहर, शाम को उसी का इंतजार है जी। होश है जरा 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 खुमार है जी, छेड़ के गया वो ऐसे दिल के तार है जी। पहली बार है जी, पहली बार है जी, इस कदर किसी की धुन सवार है जी। जिसकी आस में हुई सुबह से दोपहर, शाम को उसी का इंतजार है जी। हड़बड़ी में हर घड़ी है धड़कने हुई बावरी, सारा दिन उसे ढूंढते रहे नैनों की लगी नौकरी। दिख गई तो है उसी में आज की कमाई मेरी, मुस्कुरा भी दे तो मुझे लगे जीत ली कोई लॉटरी। दिल की हरकतें मेरी समझ के पार है जी, इश्क है इसे या मौसमी बुखार है जी। पहली बार है जी, पहली बार है जी।
सारी सारी रात जागूं रेडियो पे गाने सुनूं छत पे लेट के गिन चुका हूँ जो रोज वो सितारे गिनूं क्यों न जाने Уходи. दोस्ती में दिल ना लगे सबसे Ты говоришь по-английски? तोड़ ताड़ के Уходи. चाहता हूँ तेरा बनूं अपने फैसले पे मुझको एतबार है जी ओ हाँ तू भी बोल दे कि तेरा क्या विचार है जी Тише. Мадху. Мам, ну очень больно. Док, я же не буду хромать. Я же еще холост. Что подумает семья жены? Мне кажется, ничего. Успокойся, это всего лишь царапина. Но больно. Может, ампутировать? Это рубашка, которую тебе подарил дядя? Ты же хотел ее надеть, когда поедешь в Дивали. Он оттуда приехал сегодня. Что? Он шутит. Я просто примерить хотел. Примерить. Хорошо, сидит, похоже. Отдохните полчаса, затем можете идти домой. Пойдемте, оплатим счет. Конечно. Просто царапина. Здравствуйте. Что сказал доктор? Сердечный приступ. Могло закончиться комой. Да ничего, всего лишь царапина. 2 дня и буду в порядке. Я пришла извиниться. Почему ты извиняешься? Это была моя ошибка. И мой пруд. Пойдем, Партхви. Может быть, чаю или воды? В больнице? Да, у нас есть доставка из ресторана. Мы тоже на 1 курсе. Уже 3 года. Не сдали экзамен? Нет. Мы просто ждали. Ты. Сколько лет ты уже не можешь сдать экзамен? Он даже не студент. 3 провалили экзамены в 12 классе. И его отчислили, да? Аккуратнее. Такие трюки могут убить. Да-да. Ты настоящий змей. Испортил мне все отношения. Тебе не стыдно? Она же ребенок. Она твой ребенок. Зачем по голове ударил? Что, если парик упадет? Пользуйся шампунем. Я убью тебя. Весь Раджастан знает, что ты лысый. Счет для 8-го стола. Гокул. 6 лепешек, порция красного мяса и чечевица для 4-го столика. Послушай. Она же дочь Ратана Синга, правильно? Да. Пойми же, наконец. Эти люди выше нас по касте. Мы попадем в беду, если ты продолжишь себя так вести. Понял? Да. Поклянись, что будешь как можно дальше от нее. Отец, что ты делаешь? Клиенты ждут. Поклянись, что ты не подойдешь к ней. Буду держаться от нее подальше. Дорогой, как только она улыбнется, ты забудешь, что обещал мне. В чем дело, отец? Поклянись, что будешь избегать ее. Ты так и до этого говорил. Что ты делаешь? Поклянись, что будешь держаться от нее подальше. Клянусь. Послушай, Маду. Я все сказал. Мы в классе А. Пойдем. Мадху, проверь, в каком я классе.
Ты и сама можешь. Я не дотянусь, слишком большая очередь. Проверь и скажи мне. Уважайте старших. Дорогу. Мисс Амбика, в обе в А-классе. Что случилось? Маник, Сисидия. Маду Карбагла. Здесь, сэр. Накул Кайтан. Здесь, сэр. Партви Сингх. Партви Сингх. Здесь, сэр. Почему не слушаете меня? Я слушаюсь вас, сэр. Продолжайте. Ради Казавар. Здесь, сэр. Какое у тебя имя? Уршутан. Ну, я известен как Стена. Ты не должен быть в этом классе. Сэр, я должен был закончить колледж, но завалил экзамены в 12 классе. Хочу попробовать все изменить. Иди к директору, если хочешь что-то изменить. Уходи. Сэр, зачем вы меня туда отправляете? Зачем вы так, сэр? Уходи. Сэр, сэр! Сэр, я отлично танцую, могу устроить отличное шоу здесь. Убирайся. Убирайся. Ладно. Пока. Колледж должен дать мне второй шанс. Ну, не второй, а четвертый. Послушай, скажи Мадху, что мой байк не заводится. Но он же был в порядке. Делай, что я сказала. Мадху, байк не заводится, помоги, пожалуйста. Он уже идет. Урашатан. Я не хочу помогать. Попроси другого механика. Прошел только месяц. Наша главная задача — победа. Ведь только вы сможете победить. Все в Удайпуре поддерживают вас. Я отправил 100 тысяч рупий тебе домой. Ну, зачем, сэр? За 3 дня до выборов у Рупа день рождения. Сделай небольшой подарок. Организуй рейд в отеле Сулеки. И найди там алкоголь, наркотики, все, что сможешь. Но, мистер Ротан, она очень могущественна. Сила — интересная вещь. Сегодня она есть, а завтра ее нет. Надеюсь, ты не откажешься от моей дружбы. Почему ты на байке? Я забрала ключи от него. Ключи от байка. Если еще раз их возьмешь, я тебя ударю. Я буду их брать. Останови, если сможешь. Не шути со мной. Попрошу Амбику станцевать этот танец на наш медовый месяц. Она ужасно танцует. Мадху. Подожди. Ты хочешь, чтобы тебя отчислили? Подойди. Я не буду ждать вечно, давай быстрее.
Посмотри на меня, или я тебя ударю. Ты не слышал, что я звала тебя? Я пропустил это мимо ушей. Что? А ну не умничай. Что ты вчера устроил? Ничего. Почему ты на меня не смотришь? Я смотрю. Почему так невнимательно? Вчера у тебя были косы, и ты надела цветное платье. Сегодня ты распустила волосы, и как я должен смотреть на тебя? Я кое-что заметила со вчерашнего дня. Почему ты опускаешь голову, когда я на тебя смотрю? Почему не смотришь мне в глаза? Смотрю. Мадху, Мой отец сказал держаться подальше от тебя. Что такое? ничего. Ты примерный ребенок. Во всем слушаешься отца. Он попросил дать мне клятву. Что я могу сделать? Тогда почему ты идешь за мной сейчас? Не иди. Забыл про клятву? Я смогу убедить его. Партви, прости. Прости. Построй лодку для своих извинений и отправь в море. Не хочу с тобой разговаривать. Она не простила меня. Что делать-то? Подойди к ней, как Брэд Питт, и скажи: «Моя любимая, я так долго искал тебя». Заканчивай. Сядь. Он подал мне идею, а ты только рушишь мои мечты о любви. Ведьма. Коварная. Глупая. Помолчите. У меня есть мысль. Отправь ей ребенка, чтобы извиниться. Она его выслушает. Какого ребенка? Ребенка. Вы обо мне? Ты одет как ребенок? Да, до тех пор, пока не будет денег на настоящего ребенка. Скажи нам, зачем ты здесь? Маду извиняется. Почему бы ему не сделать это самому? За то, что он оскорбил вас. Да? Он меня оскорбил? Сходи и спроси, кто я для него. Кто я для него? Как же мне ответить на это? Вся вселенная говорит, что ничто в этом мире не сравнится с тобой. Ты с ума сошел? У меня есть идея. Идем. मैं तेरा बॉयफ्रेंड तू मेरी गर्लफ्रेंड ओ मैनू कहंदी ना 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 रुक ते जा मेरी गल ता सुन ले ओ मैनू कहंदी ना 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 मैं तेरा बॉयफ्रेंड तू मेरी गर्लफ्रेंड ओ मैनू कहंदी ना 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 रुक ते जा मेरी Ей это нравится? बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड ना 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 Точно?